Когда мы приехали на озеро, солнце уже поднималось из-за леса. Становилось светлее, его лучи скользили по льду, на льду образовалась тонкая дорога жизни. Она светила ярким солнечным светом, как бы освещая и предлагая мне идти туда. Сейчас мы туда и поедем. Слева бежит Джессика, и она перебегает эту дорогу. Но Джессика не черная кошка. Джессика собака. Но посмотрим, сбываются приметы или нет. Повезет мне сегодня, будет ли удача на моей стороне. Вот такой прекрасный день на 8 марта выдался мне. Мне нужна щука, чтобы пойти в гости к соседке не с пустыми руками. Я уже завел свой мини-снегоход, и вот там вот за мысом стоят мои крюки. Это поставушки, которые подо льдом. Они лучше, чем жерлицы. Они могут стоять неделями. А вот здесь у меня в контейнере, друзья, живец, который хранится неделями. Простое устройство самодельное. 2 бутылочки олейны, подсолнечное масло, разрезаны и вставлены друг в дружку. Живец может жить неделями. Вы приезжаете, проверяете крюки, и вам не нужно ловить живца. Он у вас всегда есть. Ну, сейчас, пока его обратно назад, пойдем попробуем что-нибудь поймать. Надо постоянно что-то подлавливать. Живец всегда должен быть в запасе. Вот так вот, видите, контейнер уходит туда под бур 135 миллиметров. Берете проволочку, рядом сверлите отверстие и проволочкой веревочку цепляете. Но в этот раз тепло, и у меня в контейнере находится так. Вот, друзья, приехал на точку, подкормился сначала. Вот мой мини-снегоход стоит. Все сделано, все удобно, а лыжи надо только поднять. Сейчас оттепель, а то может снег приморозится. Сейчас, друзья, буду ставить палатку. Место под палатку я уже расчистил. Вон, видите, прикормленные лунки, глубина около 5 метров. Здесь может и подлещик выскочить, но мне нужна плотва. Мне нужен живец для того, чтобы поймать щуку. А щуку, чтобы пойти в гости к соседке. Ну, не знаю, будет или нет, друзья, не знаю. Вот так я обустроился. С левой стороны у меня органайзер, там продукты. 2 удочки, поплавочная, кивочная. Уже работает газ, в палатке тепло. Вот так мы рыбачим на Селигере. Конечно, можно без палатки, но можно и заболеть. Тогда рыбалка на месяц прекратится. Лучше рыбачить со всеми удобствами. Лучше рыбачить вот так вот, чтобы ветер не дул, чтобы тепло было. Для этого и существует мини-снегоход, чтобы не тащить. Вон, видите, у меня вон контейнер, кормушечка, там жерлицы лежат, вон мотылек в коробочке. Все готово, друзья, для того, чтобы ловить рыбку. Будем ждать, когда подойдет. Так, друзья, поплавочек-то повело. Повело, есть поклевочка. Люблю я ловить на поплавок. Кивочная удочка может быть уловистой, потому что она ловит и со дна, и метр ото дна. Но поплавочная, поплавок – это классика. Как красиво, когда его ведет или притапливает, или приподнимает. Вот, друзья, плотвичка заглотила немножко, есть первый живец. Видите, мормышка вольфрамовая, 0,22 грамма, маленькая. Туда живечек в кан. Ну, чаек поставил, а у меня опять поклевочка, друзья. И опять на поплавочную удочку. Вот так вот потихонечку начинаю ловить живца, пока клюет только на поплавок. Ну, поплавочная снасть рабочая, она всегда рабочая. Такая вот замечательная живцовая плотвичка. Самый настоящий хороший живец на щуку.
Видите, мормышка меньше глаза плотвы в 2 раза. Вот какая маленькая, меньше спичечной головки. Туда ее кладем. Так, а вот и на кивочную что-то сработало, друзья. Кивочная, ого, видите, аж назад идет. Что-то тяжелое, друзья, тащу. Что-то тяжелое. Рыбка упирается. Есть рыбка на селигере, есть, друзья. Ловится потихонечку рыбка. Да. Видите, как долго вытаскиваю? У меня леска 0,06. Видите? Это очень тонкая. Мормышка маленькая. Надо осторожно. Вывел. Слушайте, ну это, конечно, не живец. Такого, конечно, и на блесну хорошо. Отличный окунь. Видите, какой замечательный. Шикарный окунешка. Ну вот, поборолся чуть-чуть. Такую рыбку лучше хорошо, конечно, на мормышку ловить. Ощущения совсем другие на тонкую леску. Вот, друзья, какой шикарный окунишка мне попался. Заглотил хорошо, мормышку не вытащить. Замечательная рыбка, друзья. Замечательная. Видите, мормышка меньше глаза окуня в несколько раз. Вот такой зверюга. Вот такой. Опять на кивочную поклевочка. Вот, друзья, пошла рыбалка. На прикормленное место и рыбка подходит. Плотвичка. Вот это то, что нам нужно. Это вот настоящий живец. Хороший живец, отличный. Видите, мормышка меньше глаза плотвы в 2 раза. Отличная рыбка. Ну, друзья, рыбалка рыбалкой, а обед по расписанию. Видите, вот такой замечательный у меня чай я с собой беру. А вот этот чай дома, Иван-чай заготовленный, вот ничем не отличается от того, что вы купите в магазине. Видите, гранулированный, ферментированный чай. Шикарный, но его надо заваривать в термосе очень долго. А этот в пакетиках побыстрее, вот здесь вот на рыбалочке, чтобы покушать. Ну что ж делать? Конечно, вкус не тот, но что делать, друзья? Будем жарить колбасу. А колбасу, друзья, непростую. Колбасу мы жарим из рыбы, из щуки. Вот для чего мне щука нужна. Вы представляете, чтобы вот жарить такую колбасу? Конечно, там не одна щука. Там половина мяса, половина щуки филе. Так она вкуснее, а то больно рассыпчатая получается. Вот, друзья, на огне жарим колбаску. А видите, а вот здесь у меня колбаса замороженная, чтобы в трудный день, в черный день всегда был запас. А что такое черный день, друзья? Вот копченая колбаса. Видите? Вот, вон как она в холодильнике выглядит. Вот такая копченая колбаса. Ну что ж, сейчас пообедаем. Так, друзья, а вот и размоточка. Проверил несколько штук, пусто. А вот и здесь руки даже трясутся. Не могу проволоку отсоединить. И сразу тяжесть, друзья, подсек. Сразу тяжесть. Что-то есть. Осторожно сматываю. Что-то тяжелое. Это сколько же колбасы-то можно сделать, а? Вы представляете, друзья, если там рывок. А вот это уже интересно. Чтобы щука так вот вначале на рывок пошла. И идет тяжело, как бревно. Как бревно тащу. Идет, упирается и делает рывки. Гляньте, друзья, вот это зверюга, что-то серьезное похоже. Придется побороться, друзья, придется побороться. Я и багор приготовил, но багром я не беру. Я стараюсь брать рукой. Как бы вот смотрится это хорошо. Сколько раз я жалел об этом, когда уже щуку почти вытаскиваешь, берешь рукой, скользишь по ее морде, и она уходит в лунку. Но все-таки беру рукой, стараюсь ее мучить до тех пор, чтобы она в лунку заходила и там уже не боролась. Вот, друзья, потихонечку наматываю, а опять рывок, даже намотать не могу. Боюсь порвать, у меня там веревка тонкая, и у меня стоит флюорокарбоновый поводок. А между веревкой и флюорокарбоновым поводком вообще не поднять. У меня стоит леска 0,22.
чтобы живец лучше гулял между карабинами. Там грузик еще. Так что, друзья, не поднять. Вы смотрите, что творит, а? Я ее половину смотал, 10 метров, у меня там 20. Ого! Она еще 5 метров отмотала. Она еще 5 метров смотала. То есть 15 метров у нее там. Мне бороться с ней. Мне бороться с ней. Не могу подвести. Она на половине там еще. Еще 15 метров веревки, а она не идет. Вот это зверюга, друзья. Вот это зверюга. Видите? Один оборот делаю, и она упирается. Один оборот делаю, и она упирается. Смотрите, вот чуть-чуть намотал, подвожу. Назад. Назад. Ни в коем случае нельзя тащить. Нужно с ней бороться. Вот он, мой поводок, пошел. Вот тот мой грузик, это глубина 3,5 метра ото льда получается. Вон моя плотвичка, вот она здесь уже, друзья. Она рядом, вот морда ее, вот морда, вот беру, взял почти, друзья. Это что такое? А дальше, друзья, как в страшном сне. Передо мной булькает вода, волны. Я стою и смотрю, как моя рыбина под пятюху ушла. И с чем я пойду к соседке в гости? На какую колбасу я могу рассчитывать? Ничего не оборвала. Просто выскочил двойничок. А плотва совсем живая. Только что взяла, она и заглотить не успела. Надо было попозже прийти. Но кто знал, друзья, кто знал, что так все выйдет? Не взял багром. А ведь была почти рядом, и багор был, со злости я пнул лунку. Вот так вот бывает.